Римас, ты же не кашляешь. Лидер, который высвободит их великую силу и уберет с их пути преграды, которые выстроило правительство. Видишь, у меня еще осталось. Я уверен, что эта нация Осталось изголодалась что? по духовному возрождению. Кашля. Смотри, Кашель остался? учись. Да. Что за... В сторону! Герхарды! Половинку. Что мы, Половинку, Римас. все мы, мечтаем, чтобы честь вновь возобладала над Там уже политической закончилось. целесообразностью. Мечтаем вновь видеть правительство, защищающее свободы, а не раздающее Ну позорные все. привилегии. Весь сироп Правительство выпил должно уже. поддерживать, а не разрушать институты, являющиеся хранителями тех ценностей, на которых зиждется вся цивилизация. Религия, образование и, прежде всего, семья. Поставь на место. Ничего. Слабак. Ну что, никак? Мы, удостоенные чести быть американцами, Вот так. нашли свое Ну, предназначение так в тот день, закручивай. когда в 1630 году Джон Уинтроп, Ну, закручивай, она там останется. у берегов Массачусетского залива, сказал маленькой группе переселенцев: мы будем новым градом на холме. Надо же закручивать. Встревоженное и притесняемое человечество надеется на нас. Умоляет нас, чтобы мы следовали своему предназначению. Чтобы мы сохранили принципы уверенности в себе, самодисциплины, морали и, прежде всего, ответственной свободы каждого.